Выполняем последнее задание из раздела «Животноводство». Задание на странице 37, номер 8. В данном задании необходимо подготовить сообщение на тему урока. Предлагаю рассказать о птицеводстве. Для подготовки сообщения мы воспользовались книгой «Птицеводство для начинающих» Эдуарда Бондарева. Тема сообщения – птицеводство. План сообщения. Первое. Птицеводство. Второе. Мясное производство. Третье. Яичное производство. И четвертое. Перспективы птицеводства. Источник информации – библиотека, интернет. Первая часть – птицеводство. Птицеводством называют разведение различных видов домашней птицы для получения мяса, яиц, а также пера. Птицеводство является одной из наиболее выгодных и доступных отраслей животноводства для населения. При усадебном хозяйстве можно разводить любую домашнюю птицу. Птицы стали одними из первых видов одомашненных животных. Считается, что первыми домашними птицами были гуси, а уже за ними люди научились выращивать кур. Затем на подворьях стали появляться утки, цесарки и индейки. Самым последним одомашненным видом птицы стали перепела. Птицеводство принято разделять на два вида по его целям – на мясное и яичное. Вторая часть – мясное производство. Что касается мяса, то его получают из всех видов домашней птицы. Конечно, основой мясного производства являются бройлеры – неоспоримые лидеры по набору мяса среди всех птиц. Такой быстрый рост обеспечивается насыщенным кормлением искусственно выведенных куриных пород бройлеров. Стоит отметить среди кур и цесарку. Цесарка – мясная порода кур. Также для получения мяса разводят гусей, перепелов и уток. Третья часть – яичное производство. С целью получения яиц выращивают, конечно же, в основном кур. Кроме куриных яиц в питании человека используют перепелиные яйца, которые характеризуются повышенной питательностью и, по мнению некоторых специалистов, обладают лечебными свойствами. Перепелиные яйца стерильны, поэтому на их основе готовят сыворотки для вакцин. Значительно реже в питании людей используют цесариные яйца. Яйца других видов сельскохозяйственной птицы использовать в питании людей нецелесообразно, так как они необходимы для инкубации и вывода молодняка, выращиваемого на мясо. Яйца – один из основных источников животного белка для населения. Заключительный 4 раздел. Перспективы птицеводства. Будущее птицеводства – это частные птицеводческие предприятия, хорошо оснащенные как технически, так и экономически. Имея достаточную техническую базу и толковый маркетинговый подход, птицеводческое хозяйство может выпускать до сотни наименований продукции, от банальных мясных продуктов и полуфабрикатов до диетического и детского питания. Птицеводство – это будущее России, это сфера сельского хозяйства, которая находится на начальной точке развития в нашей стране. Мы закончили выполнять задания из раздела птицеводства. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на наш канал и выполняйте другие задания вместе с нами.